был форс-набор рабочей силы для металлургического завода, коксохимического завода, ну, в общем, на, на, металлургическое предприятие. Да. Это и с России было, и с западных областей Украины сюда, с центральных областей Украины. Короче, ну, здесь людей не хватало, соответственно, не хватало. И родился я в 54 году коммунальная квартира на три комнаты, комната была родители, это обратился. Отец строил с нуля. Блюминг – это 100 1250. Вот он. По-другому назывался. Ну, Блюминг-Слябинг Общее название. С нуля построили. И он ушел туда работать электриком. Ну Но ничего, нормально. Практически семейная династия на Каминане. На нынешнем. Большое строительство шло. Вот. Получили мы квартиру. Отцу дали как ну, не ведущему рабочему, а передовому рабочему. Вечерняя школа закончилась серебряной медалью. Кстати, вот из за из-за чего серебряная медаль. Категорически отказался изучать украинский язык. Ну, отказался, отказался, неполное, неполное тогда получилось, поэтому из этого не получил золотой медаль, а только серебряная. Ну, а учеба была как учеба обычно. Никто никого ничего не заставлял, никто никого никуда не, не нагибал. Учился хорошо, преподаватели попались нормальные, особенно по точным наукам, математика, физика, химия. Школа 16-я имени Петра Липовенко, герой Советского Союза, моряка Черноморского флота. В Рашловацкий мы институт в 9 классе. Я поехал туда после 2 как она, и курса после второй четверти. Поехал туда на Олимпиаду. Вот. Призового места не занял, но рекомендован был для поступления. Они говорили со мной, преподаватели, которые сидели в что мы вас заберем. Плата не было, а все-таки за глаза не ставили. Тройка, тройка, пятерка, пятерка. Все нормально. Никто ни на кого не давил, ни то, что не знал, не заставлял учиться. Пришел? Да. Не хочешь, как хочешь. Да не было. Такой были всегда специалист. Жили, большинство жило в общежитии. Ну, собственно говоря, мы и переходили с одного общежития в другое. Это был первый там, механического факультета. А у нас ребята были со, всей, со всего Союза. Двое было. Один был Игорь Коса, это был с Западной Украины с границы где-то там. Я так и не понял, с какого он города села. Вот, А Вася Лукач, да, это, был, это была личность. Это была личность. Он приехал с Вуцульской вот границы. Разговаривал, это было что-то. Его практически... Ну, что такое вуцульский вот диалект? Мало того, что это Австро-Венгрия, там, Чехии и так далее, это же еще есть очень быстро. И это такой диалект, который трудно уловить. Он разговаривает, а мы его не понимали сначала. То мы говорили, Вася, ты не говори, ты лучше пиши. Мы так быстрее поймем. И экзамены, кстати, он сдавал все. До выпуска, до пятого, он давал письменно. Преподаватели его не понимали. Армия это тоже была замечательная. Войско... Войс... Войсковая часть. Приехало 14 человек с высшим образованием, солдатами. Это, у нас не было военной кафедры в ВОЗе. Поэтому, согласно положению, мы шли служить солдатами. Один год. Это был последний призыв, который ушел на год. Командир роты, годовщину, пристег на корню. А потом был дебель по распределению на Ворошилово-Вратске тепловозостроительный завод. Но там не гарантировали жилья. Вот. Жилья не гарантировали никак. Хоть и завод был уникальный, он и есть уникальный. Он был уникальный на всю Европу. Вот. 32 страны получали тепловозы оттуда. Кроме СССР, так называемого. Но тем не менее, жилищное строительство шло очень тупо. То, не думал, что через два года начнется молодежное строительство МЖК. Через два года буквально. Они поставили после этого в течение трех лет семь домов. С силами молодежи. Как я получал квартиру? А я приехал сюда, устроился на завод. Сначала по специальности депо по ремонту локомотива. Человека с образованием на рабочей точке Политика была Крайне отрицательная Начали использовать знания Сначала отдела главного механика Сейчас все связано с коррозией Больное место было Пошли дети Нужна была зарплата Да Нужна была зарплата Появилась возможность ездить На север Опять же машинист передвижной электростанции. Это практически тот же самый тепловозник, только без ходовой части. Дизель, дизель-генератор. Приехал, мне предложили в большой цех ремонтный механиком. Нет, не, не, сначала не механиком, сначала с нашим мастером вновь организованного участка по коррозии сначала было. Но условия были там очень плохие для рабочих. Соответственно, никто в то время туда и не пошел. 178 единиц оборудования, а в основном механообработка, токарные станки, вот, краны, 4 внешних участка, и совсем мало рабочей силы. Ну а потом пошла оборонка. Партия сказала НАТО, комсомол ответил, есть. Цель условной стали. Это туда мастера бригады это уже делать на оборону государства, на защиту, так сказать, страны от химического воздействия, потому что это были все химзаводы, все баки и так далее. Ну и кроме того, ответственность была тройная, потому что тебя контролировали три инстанции, вот до Гарисполкова. Вот Дагаисполков. Все были завязаны на оборот, контроль был жестокий. 91 -го года реорганизация Союза Наши руководители стали большими пацифистами. Им не нужен был, оказался целый условный спорт. Его решили закрыть. Два завода крупных, особенно один крупный, крупнейший, Череповецкий, который не жалейку, поставлял, оказался в другой стране. А Волгоградский, который нашу продукцию получал, который без нее жить не мог вообще, три года стоял. Потому что мы не даем же ничего, мы тоже другое государство. Ну, порвали экономические связи, и оказалось, мы не нужны. Раз все дозволенность, все рвали деньги. А в итоге, в конце концов, после этого цех развалили, оборудование вывезли, а в связи с реконструкцией комбината уже не стало и того участка, и того цеха, который был. И так до пенсии. До пенсии четко день в день практически вышел. В апреле 55 полугорячий стаж. 1 мая я уже пенсионер. Играю в волейбол. Собирается там в основном в когорта старых мастеров кавычка. Пенсионеры всякие. От 47 до 62. Здесь это соревнование. Кто у нас еще может быть такое? было бы здоровье, остальное все приложится. У моей бабушки ее линия. Вот, Гавриловы, это купцы первой гильдии, поставщик двора его императорского величества. А э, насколько мне, насколько мне говорили, это практически э, в общем, экономически, вот как сейчас говорят госадминистрация, губернатор области. А это экономический руководитель области, вот считайте. Предки ни разу не прокололись ни на чем, нигде ничего не воровали. Моя родная бабушка, проживая в Киеве, хорошо они получили, так скажем, в кавычках, от революционного народа, по крайней мере, всю, всю жизнь она в бочку хотела на матросов, потому что они забрали у них все, что у них было. Мне ну, кажется, что у меня должно было быть уже какое-то такое неоднозначное отношение. Но тем не менее я должен сказать вот, что мне, собственно говоря, на советскую власть бочку хотеть нет. Я учился, меня нигде ничего не зажимали, нигде ничего не гоняли, нигде ничего. Вот. Учился бесплатно. Вот и получается, что вся свобода, которая нужна была, в одном единственном вопросе. Нужно было снять железный занавес и выпустить за границу. Но получается, что так. Остальное ничего не поменялось. Я был во Львове вот такой, вот такой, и студентом, и уже рабочим приехал туда, все нормально. Да. И практически ничего не меняется в школе. Никто никого не заставлял изучать украинский язык. Вот я все, все время говорил, что это забывается понятие. Никто никого не заставлял изучать украинский язык. У нас очень много было, с вот, 24-й школы, очень много было детей военных. Да и потом, без разницы, родители захотели... Вот тяжелый, тяжелый язык и так далее и тому подобное. Пишет заявление, прошу отказаться и тогда и тому подобное. Чтобы тебя насильно заставляли его. Этого не было. И все прекрасно говорим. Сколько времени прошло. И все до друга понимают. Особенно по Полтаве. Родители живут Полтаве, Женя в Полтаве у меня. Заводство. Все практически заводство разговаривает на украинской море. Зачем заставлять? Все будут знать. Два языка будут знать. И грызться не будут между собой. Нас много почему говорят, но в нашей среде говорят так. Уравняйте два языка. Уравняйте два языка. Так 80% всех проблем вылетит в Украине. Это человеку не надо рассказывать какие-то высокие материи. Ему сказали, вот он, вот, вот, вот он, отъехал вот, и так далее, надо. Он кирку взял или лоб и пошел. Шахтеры говорят, ну кирки возьмем, пойдем в Киев, молотить все подряд. Если не ведут русский язык. Ребята, тогда можно перемолотить всех можно. Там националистически настроенная молодежь. Здесь своя уже элита появилась националистически настроенная. Да, серьезно ребята появились, которые серьезно говорят. Они серьезно уже говорят о будущих конфликтах. Я а -а -а. так думаю, что это будет, во-первых, федеративное государство. Поделенное. оно не поделенное, а из состоящее из федераций по-моему, даже где-то будет там не ну, по степени нынешнего развития и по степени нынешней ментальности. Вот, на нынешнее время. Это где-то состоящее из четырех федераций. Ну, может быть, с трех. Может быть, с трех. Вот. Но это единственное, вот, судя со всех событий, которые сейчас происходят, это единственный, получается, путь не не потерять Украину как государство с присоединением, с разрывом. Россия, Евросоюз. Опять же, это если государство начинают разрывать, и какие-то куски будут уходить. Там же совсем другая идеология как таковая. Другая идеология. И как бы там ни были у нас те же самые братские узы. Какие бы там ни были, например, братские вузы с россиянами или с белорусами, да и у них происходят националистические такие закиды. Очень серьезно, это происходит и в отношении украинцев в том же числе. А почему таких же самых, кто -то тогда не думает, что такое же самое будет, например, той же самой Польши, той же самой бедри Словакии, Чехии, не Словакия, которая у нас, чехами у нас лет, что у нас А, Румыны что не, не будет у них таких наклонностей, и они не будут воспитывать, так скажем, те же самые присоединившиеся области в своем новом ракурсе, своей новой жизни, своей новой политике. Можно же делать любое, но внутри государства. Внутри государства. Никаких присоединений конкретных там, ни Крыма, ни Донбасса, как говорят, что вот мы присоединились к России, отдайте Крым россиянам. Никаких. Этого не может быть. Это даже не Косово и даже не Абхазия Южной Осетии. Это настолько серьезно. Не должно быть одно государство, одна Украина. А вот внутри Украины, да, внутри Украины. Может даже опыт Соединенных Штатов здесь поможет. У них же тоже Штаты, у них тоже в Штатах своя политика. Но тем не менее, это Соединенные Штаты Америки не этим делом гордятся.